И привет всем, с вами Скрип61 и Шред162. Сегодня, короче, мы будем проходить карту с сюжетом «Три свиньи». Она называется, да, ребята, она называется «Три свиньи». Получается, от мультика «Три поросенка» или «Три хрюшки», как она там называется, не помню. Ну, в общем, мы будем проходить эту карту. Нам надо будет разрушить 3 дома, получается, каменный, деревянный и соломенный. И убить свиней. Так как я читал в этих комментариях. Ну, в описании карты. Поздоровайся, кстати. Ну, давай проходить. Короче, смотрите, стойте, я расскажу это всю историю. Нас, типа... Я просто охрип. Нас, короче, поймали, типа, эти свиньи. И закинули нас в какую-то яму. И нам надо, короче, отсюда, типа, выбраться, как я понял. Стас там уже упал. Ну, хоть дальше тебя прошу. Я спалился. Кого? Я спалился. В смысле? Я начал говорить неохрипшим голосом. Я пес. Это пес. Я обманываю. Чувак, я уже выбрался. Кстати, кто верит, что аниме может довести до самоубийства, ставьте лайк, а кто не верит. Да я не знаю, что вы за человек просто. Кто я? Нет, те, кто не верят, то, что аниме доводит до самоубийства, я не знаю, что вы за человек, если вы не верите в это. Мне там осталось на последний блок запрыгнуть, и все. Я прошел этот паркур. Я упал. Да. Задолбал уже. Ну уже бесит этот паркур. Чтоб тебя медуза в жопу ужалила. Говорят то, что, короче, этот паркур, он это хардкорный. Типа сложный. Кстати, а тут от удара можно это просто ударил или тебя туда летел. Да, я знаю, потом взял, ты пошнулся. О нет! Упал. Хочешь прикол? Здесь, короче, это... Поскольку мы профессиональные я прошел. игры, мы немного читерим. Да ты тупочнись ко мне и все. Я прошел. Да не, я буду как батя сейчас. Это как спиральный паркур, да, какой-то? А, чувак. Я должен... Ой, я уже один дом вижу. Я хоть слышь, сейчас чувак, должен короче, не опасаться, да. Первый дом рушишь ты, второй дом Детка. рушу я, третий дом рушим мы вдвоечка. Окей? Детка, я иду к тебе. Окей, Чуть не чувак? упал. Опа, чё? 3 блока или 4? Ты чё? Ты чё? А, Эта карта содержится на паркуре? да, я ж тебе говорил. Понятно. Стой. Чё? Зачем ты это сделал? Ах ты говнюк. Ай! И за что ты это сделал? Kill Ицу. Красавчик, ё, мы килькали нас двоих. А, ну да, здесь. Рядом есть это. Вода. Это долго. Лучше бы ты килькнул нас вообще. Жди. М? Жди, пока сдохнем. Давай поубиваем еще друг друга. Да, ну я поплаваю просто. Ты уже умираешь. Да? Я тоже. У меня реклама вылезла. Поганая реклама. Я тебе помогаю умереть. Сразу двоечка умерли. Ну, я тебя убил, сам утонул. Опача. Мне на минутку показалось то, что меня рыба убила. Блин, у меня подлагивает. Изи паркур. Это изи паркур, понимаешь? Стой, подожди меня, пожалуйста. Чё там? Тут не надо их ломать, тут в двери можно уйти. Да нет, их разрушить надо. И убить свинью. Давай тогда изнутри ломать.
Фу, и снаружи. А, стой, здесь это сундук. Сундук. Здесь зажигалка, его сжечь, оказывается, надо. Бери зажигалку, короче. Это сжечь надо, да? Этот дом. Ну, как я понимаю, да. Не, мне все-таки кажется, это твоя карта. Серьезно тебе говорю, нет. Если бы я бы строил, я бы построил на этой. Я бы на этой построил, на плоской карте. Главное сейчас огонь, чтобы не распространился на вот этот блок. По идее, надо было свинью убить. Она ж не сгорит в огне. Он Она упадет. грохнется. Он да, упадет. всё, я понял. О, там соломенный дом. Понятно, ты пешкайся. Нет, Ты пешкайся, убейте чувак. меня. Да ты пешнись и все ко мне. Алло. Лучше ты пешнись. Привет, Крипер. Бабах. Да ты дурак. Ты пешнись, я тебе говорю. Потому что я сейчас могу тоже упасть. Фу. Перенести. Прыгай. Видишь, это псих. Ё-моё. Там... Все. Так, погоди, стой, не прыгай. Фух. Не ссы, я бы задал место появления в мире. А теперь стой, не прыгай. Давай я тебя ударю. Бугага! Да ты дурак, а мы куда прыгать будем? Его не сжигать, наверное, надо. Дурак, что ли, совсем? А если бы его не сжигать надо? Ты... Господи, зажигалка же не только. Здесь по-всякому надо дома рушить. Ты дурак. Нет. А куда мы теперь прыгать будем? Пихай меня. 1, 2, 3. Я не знаю, ты не бился. Йоу! Блин, я тебе отвечаю, ты дурака. Господи. Ты нафига его поджег, мы теперь куда прыгать будем? Слышишь? Блин, ты пошли мне к себе. Там динамит! Вот нам надо было его взорвать, оказывается. И мы же договорились, и я рушу этот дом, ты рушишь тот дом. Привет. А, ты телепортируй меня. Я не понимаю, зачем ты поджег его, как мы теперь будем прыгать? Ну это же бугага. Да, куда мы будем теперь прыгать? Бугага. Да блин, ты пешный. Блин, ну ты дурак совсем, а. Переходи на творческий, теперь иди туда, дурачок. Иди туда. Бугагаю. Дебил. Сам такой. Давай, ё-моё. Алло, Бугага. слышь? О, тут свинозомби. Дебил. Переходи на творческий. Алло. Зачем? Чтобы пройти. Ё-моё, не по правилам карты прошел. Я же тебе Где рассказал. свинозомби? В пещере. Ой, Стас, господи, ну чё ж ты такой дурак? Сам ты дурак. У меня дома ты не имеешь права меня дураком называть. Ну а зачем ты это сделал? Ты не мог Свинка, ему убей сначала меня. прыгнуть в дом, потом его хотя бы поджечь, хотя бы. Хоть его взорвать надо было. Все, батька все решил. Земли накопал. Ну, прикинь, да, додумался, не то, что ты. Существо безмозглое. Да, ты пошни. Зачем? Ну, сына зомби придется бежать. Эй, дебил, стой. Придурковатая квакозябра ты. Да, я его с одного удара вырубил, ты пышни меня.
Чувак, а это нормально то, что курица ездит на лошади? А? Это нормально? Да! Ты пашкой меня... А, хотя ладно. Зачем ты меня убил? Так будет честнее. Чувак, точку за спауна поставь. Там кровати-то не зря, мне кажется, стоят. Я себе поставил, сам себе поставишь потом. Я поставил. Ну, молодец, все. Хорошо, что на кроватях разгоняться можно, то, что никак не слизи. Что там вообще жопа? Паркур? Ё-моё! И каким образом тут прыгать? Здесь же вообще жопа. А-а-а! Фигня. Тупая. Да. Спасибо. И что ты сделал? Убей меня. А сам меня не хочешь? А я тебя бить не могу. Почему ты меня бить не можешь? Окей, давай я тебя зашибу. Ты пошел. Ну ты и прыгнул. Фу на тебя. Пэшкайте. Не, ну здесь паркур вообще адский, я тебе отвечаю просто. Не такой адский, как мое настроение сейчас. По тоненьким... Я тоже Теперь я тебя бить не могу. Я тоже не могу бить. Пока. Стой, у меня есть выход. Пошел в жопу со своими выходами. Ты любишь взрывы? Люблю. Как насчет бабаха? Точно, у тебя же динамит есть. А зажигалка есть? И факела есть красные. Давай, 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 давай. Давай, сейчас я буду уметь летать. Я умею летать. Я думал, я полечу. Чувак, я случайно, честно тебе скажу. Ай! Фак. Помоги. Так нельзя! Читер — это мое настоящее имя. Все, дальше я не... Зря я здесь читерил, надо было в конце читерить. Нельзя так делать, алё! А, ну давай я тогда уберу их. Конечно, сам прошел теперь, давай я их уберу. Ну а чё? Ну ты падла, я с тобой в жизни больше карты проходить не буду. Я не думал, что ты такой. Не упал. Ай, ладно, я себя сожгу. Я не думал, что ты такой, я тебе отвечаю просто. Ты читер, оказывается. Ну а ты что думал? Кинг не меня. Потому что я не могу умереть, я не знаю, где мне умереть. Как думаешь, если я с одного блока я не прыгну, я умру? Ну ты меня убей! Алло! А, не надо, там огонь твой горит. Да ты дурак! Я бежал, прыгнул, короче, и ты резко меня телепортировал. Ты пошел. Огонь! Я иду к тебе! Ну, ё-моё. Огонь! Полетел к огню и... Ты пешкайся. Понятно. Ну да, можно сделать так. Да. Мне твой огонь пригодился. Мне самому пригодилось. Я не понимаю, создатель карты не мог сделать повыше немного, чтобы когда ты падаешь, ты умирал. А вдруг создатель карты это ты? Да не я создатель карты. Ёпсель-мопсель, огонь потух. Да, ёптель-муптель. Я бить motherfucker guys. Это было прикольно.
Это было прикольно, да. Джиган бы мне позавидовал. Он сложный. Я перепрыгнул это место. Я преодолел свое препятствие в жизни, ёб твою мать. Ну не прошел этот паркур. Поджигай. Вот ты меня ведь можешь еще раз побить. Я не горю. Почему? Я еле умираю. Зубики мои режутся. Почему я не попросил тебя, чтобы ты ко мне тпшнулся? Девочка, стоим, горим. Ё, бич! Ты дурак, что ли? Нифига, я полетел. Я не Я знаю. что, пугался? Ну, дело такое. Что, на творческом, что ли? Да ты дурак, что ли, совсем? Почему я не тпшнул в тебя? Сука. О, ну я сразу... Я бич, мафака! Ну ты там живи, я тут. А тут скотина. Давай запарил паркур проходи. Мы его никогда не пройдем. Где огонь? Придется Падать читерить. Да не надо читерить, его. Да ну и ты серьезно невозможно. Я Там, ничего ты пошли меня, ты пошли. я ничего не делал. Ты пошли меня. Спасибо. Ты меня убьешь, ты меня ударишь. Да, по-любому. честное слово, не ударю. Твое лицо особого доверия не внушает. Спасибо. Прыгай. Прыгай. Ладно, стой, сейчас я перепрыгну, и ты пошнешься. Да я лучше сейчас... И так сойдет. И так сойдет. Теперь ты Бугага. прыгай. Без читерства, смотри, вот так вот. Ты прыгаешь, ты упал, я жду, пока это, ты... Стой, ты пошли, Мекси. Или стой, дай попробую перепрыгнуть сам. Ты пошли. Ну да, он каш. Просто если бы нарезки бы делал хорошие, я бы показал мне, что это вам что это напомнило мне сейчас. Это из того видео, где мы с тобой веселились, ты вот так врезал. Да? У тебя мозг выбился просто. У тебя мозги там до сих пор на месте или нет? Нет. Видишь, я уже разучился прыгать. Ты пошли меня к тебе, пожалуйста. Ты пошли меня. Спасибо, мне так легче будет. Ты меня все равно ты пошли. Вот ты! Дурак! Тупой! Бацилла, спасибо, что пошел. Вот ты не дурак ли, а? Ты зачем прыгнул? Я не прыгну. А что ты сделал? Очком назад. Ну невозможно просто. Ну невозможно, это паркур просто невозможный. Блин. Многим это может быть смешно, но я просто угораю. Ты пошли меня. Нет, ты меня бьешь. Да ты пошли, не буду тебя бить, ты просто такую глупость тупую сделал. Вот такую. Бу! Сраный дурак. О, нет, Мы ты... карту проходим или что ему? Нет, снова Или падаем? Снова веселимся. Я не могу просто. Как же мне смешно сейчас. Это твоя вина. Признай свою вину. Признаю. И прими поражение. Огонь.
Огонь это портал, это назад на паркур. Спасибо, блин. Амахасла! Пердун Ромеро нам позавидовал. Скотина! А я не упал. Иди к шутам, понял? Эти джигиты тебе точно чем-нибудь помогут. Хочешь прикол? Нет. Это прикол? Я вообще тоже прикол. Хочешь прикол? Ё-моё, я чуть главное меня не вышел. Не дай бог. Я вообще не прыгнул. Я тоже! Братан, на! На, Купидон! Гвидон Гондон. Сказка о царе мародере. Я первый раз благодарю тебя за то, что ты меня замочил. И здесь невозможно перепрыгнуть просто. Давай читерим. У меня скоро зажигалка сломается. Давай читерить, типа, да? Давай, я задолбался там уже. Я не могу, и все, невозможно его пройти. Не, ну его по идее возможно пройти, но невозможно. Я сам не помню. Создатель вообще проходил эту карту сам? Ты пешкой. Давай как-нибудь сам. Пожалуйста, телепортируй меня к себе или скинь зажигалку, вот, что ли, или динамит. Динамита больше нету. Там сколько динамита было? 1 блок. Телепортируй меня по-братски, я тебя прошу просто. Ты че, сраный дурак, ты как допрыгнул? Бугагашеньки. Пожалуйста, ну типешни меня, типешни. И что ты сделал? Я думал, ты меня тпшкой собрался. Себя к себе телепортить. Хочешь прикол? Хочешь? Хочешь прикол? Какой? Не, ну ты хочешь прикол? Какой? Просто хочешь? Хочу. Да ты... Параша, ты, параша, ты. Что ты там зашел? Ты параша, ты параша. Это прикол ты называешь? Это зление скрипа. Я ржу просто. Я ржу. Да... Ты пашни меня. Стой, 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 стой. Стой, не убивай. Че ты просил меня? Чтоб ты меня телепортировал. Стой, ничего не делай. Не нападай. Я еще бомбанул. Че телепортировал? Сколько мы снимаем? 23 минуты. Давай заканчивать. Заново потом, лучше потом. Давай заново потом, заканчивай. Ладно, давай сейчас вторую серию начнем. На это видео подписывайтесь на канал, ставьте лайки, бейте колокольчики. Никогда не проходите эту карту. Господи, я еще бомбану. В комментариях. Всем удачи и всем пока. Пока. Нет, ты имеешь в виду, не проходите эту карту никогда со мной, потому что Ты дурак. это обидно. Ты заканчивай. Окей. Всем пока.